Если вы чувствуете трепет при виде стихийных бедствий, то наш сегодняшний выпуск порадует вас. Мы подготовили для вас град, вулканы, лавины и множество других страшных и мощных проявлений сил природы. Иногда люди делают удивительные кадры, на которых природа ведет себя как древняя разъяренная богиня, и мы держим пари, что некоторые из них вам не встречались ранее. Итак, к вашему вниманию подборка самых мощных стихийных бедствий, запечатленных на камеру. Оползни. Оползни могут быть вызваны проливными дождями, засухой, землетрясениями и даже извержениями вулканов, но основной их причиной считаются сильные дожди. 3 июня 2020 года случился огромный оползень в Норвегии. Гигантский кусок земли площадью примерно 10 гектаров вместе с домами на поверхности откололся и начал сползать в Норвежское море, где в конце концов погрузился под воду и не оставил ничего, кроме массовых разрушений. Только представьте, что вы стоите и смотрите, как дом и все ваше имущество медленно уходит в море. Оползень в Малайзии засняли на пленку еще в 1993 году. Хотя эти кадры не такие четкие, но все же можно разглядеть, насколько это страшно, когда огромные куски земли внезапно отрываются и рушатся с отчаянной мощью. Это просто захватывает дух. Было бы интересно посмотреть, как это выглядит с высоты дронов. Сильные грады. Большинство людей видели град своими глазами. Просто замерзший дождь, во время которого льдинки сыпятся с неба. Град, по сути, это капли воды, которые замерзают в грозовых облаках и плавают в высоте, пока сила тяжести не возьмет свое, и они не начнут падать обратно на землю. Иногда это крошечные ледяные шарики, но иногда град может быть размером с теннисный мяч. Например, как во время шторма в Техасе 11 апреля 2020 года. Гигантские ледяные шары, несущиеся с неба, разбивали лобовые стекла автомобилей, разрушали дома и выбивали окна в зданиях. Но то, что произошло в Гвадалахаре, Мексика, потрясло всех утром 30 июня 2019 года. Сильный град оставил после себя почти 1,5 метра ледяных осадков. Машины в ловушке, повреждены сотни домов. Молнии. Этот природный феномен в Венесуэле называют маяком Маракайбо или молнией Кататумба или вечным штормом. Отсылка к вечности может показаться преувеличением, но там, где река Кататумба встречается с озером Маракайбо, ночное небо пылает до 9 часов подряд с самыми удивительными вспышками молний. Фактически здесь ежегодно проходит порядка 260 штормов. Местность занесена в Книгу рекордов Гиннесса за самое большое количество молний – 250 вспышек на квадратный метр в год. Каждый октябрь здесь вспыхивает в среднем 28 молний в минуту, и их отблески можно увидеть на расстоянии 400 километров. Просто Эльдорадо для фотографов молний. Главное — держать дистанцию. Лавины. Лавины — потрясающе красивое явление природы, и Норвегия — отличное место, чтобы поймать в объектив одну из них. В октябре 2017 года путник с камерой запечатлел лавину, которая началась на вершине горы. В начале видео она кажется совсем небольшой, но затем скорость снега увеличивается. Через минуту после начала съемок все по-прежнему выглядит спокойно, а всего через 10 секунд огромная лавина падает во враг, и в небо поднимается мощный снежный взрыв. Подобные снежные лавины могут достигать скорости 300 км в час и иметь массу более 10 миллионов тонн при перемещении на большие расстояния или даже вверх на короткие расстояния. Иногда лавины специально запускаются взрывчаткой, как на этом ролике с одной из самых больших лавин, когда-либо снятых на камеру. Наводнение. Мать природа может быть очень суровой, особенно когда речь идет о наводнениях. Совсем недавно проливные дожди обрушились на районы Восточной Ливии, вызвав оползни и сильные наводнения. На видео, снятом местными жителями, можно увидеть огромные реки с мутной водой, несущие даже машины. Некоторые районы города оказались под водой, вода нанесла ущерб домам и общественной инфраструктуре на миллионы долларов, не говоря уже о том, что некоторые автомобили просто уплыли от своих владельцев навсегда.
Совсем недавно, в ноябре 2020 года, Италия пострадала от сильного наводнения, в результате которого прямо в земле образовались провалы и даже целое озеро. Улицы в городах были настолько сильно затоплены, что машины почти полностью скрылись под водой. Реки вышли из берегов, сметая машины, постройки и целые дома. Тайфуны. Эти мощные погодные явления могут стереть с лица Земли все на своем пути, и обычно их скорость достигает более 160 км в час. Тайфун Вамка, известный на Филиппинах как Улис, был мощным тайфуном 4-й категории. Он обрушился на берег 11 ноября 2020 года и принес с собой самый большой ущерб в истории и одно из самых сильных наводнений с 2009 года. Но был еще более мощный тайфун под названием Гани. Тропический циклон обрушился на Филиппины как супертайфун 5-й категории. Он сохранял силу в течение всего дня с 10-минутными устойчивыми ветрами до 220 км в час и 1-минутными устойчивыми ветрами со скоростью 315 км в час. Это был самый напористый и сильный тайфун за всю письменную историю человечества. Тайфун Меги тоже случился на Филиппинах в 2016 году, но нанес ущерб и Тайваню, и Восточному Китаю. В результате 3 800 000 человек остались без электричества. Это было второй по величине остановкой электроснабжения в истории. Тайфун нанес ущерб на миллионы долларов, вырывая деревья прямо из-под земли и разбивая автомобили и линии электропередач. Так что перед поездкой на Филиппины обязательно заранее уточняйте погоду. И помните, что Филиппины занимают 3-е место в списке самых опасных мест на Земле. Конечно, из-за регулярных стихийных бедствий. Дождевые бомбы. Спорим, вы никогда раньше не слышали об этом погодном явлении. На остров Гавайи в 2018 году выпало 13 метров дождя всего за 1 год и 1,25 метра всего за 24 часа из-за того, что климатологи называют дождевой бомбой. Глядя на кадры и фотографии этих погодных явлений, невольно думаешь о ядерной бомбе. Из-за сильного наводнения дома частично ушли под воду, а паводковые воды стали оранжевыми из-за высокого содержания железа в вулканической почве. Водяные смерчи. Торнадо страшны, и оказывается, у них есть дальние родственники, называемые водяными смерчами. Это столбы вращающегося, заполненного облаками кокона из ветра, который нижним краем коснулся океана или озера. Обычно они недостаточно мощны, чтобы нанести серьезный ущерб, и находятся далеко от суши, но некоторые водяные смерчи подходят близко к городам и поселениям и могут повредить дома, как, например, это произошло с двойным смерчем в Таиланде в 2019 году. Выглядит страшно, но красиво. Хотите увидеть один из таких в реальной жизни? Приезжайте в Таиланд. Здесь смерчи образуются до 50 раз в год. Иногда смерчи бывают просто огромными, как этот, пойманный камерой 21 октября 2020 года на Родосе, Греция. Жители и туристы с ошеломлением наблюдали, как огромные смерчи извиваются и движутся к островам. Лесные пожары. Лесные пожары – одна из самых разрушительных природных катастроф, известных человеку. В большинстве случаев их быстро локализуют и тушат за пару дней. Но когда вы посмотрите эти кадры недавних лесных пожаров в Калифорнии, вы будете шокированы. На момент создания этого видео сгорело уже 2 миллиона гектаров. Это почти 4% от территории земель штата. С августа 2020 года в штате произошло 367 лесных пожаров. Никто не знает на 100%, из-за чего они начались, но январь и февраль были одними из самых засушливых месяцев за всю историю наблюдений, а 2020 год стал крупнейшим сезоном лесных пожаров, зафиксированным в истории. Свидетели сняли множество апокалиптических кадров, на которых целые горные склоны светятся красным разрушительным огнем. Пожары настолько сильны, что на спутниковых снимках видны пятна густого коричневого и оранжевого дыма на многие километры над Калифорнией и Орегоном. Вулканы. Мы держим пари, что некоторые из вас не отказались бы посетить действующий вулкан, но люди редко реалистично оценивают мощь вулканов. Что если бы извержение началось как раз, когда вы были бы на вершине? Вулкан Дитя Кракатау образовался 29 декабря 1927 года и с тех пор время от времени проявляет активность.
17 октября 2018 года недалеко от верхушки вулкана произошел боковой взрыв, выбросивший в воздух облако пепла, а раскаленные куски лавы и камня скатились по склону. Лодка с туристами проплывала мимо в этот самый момент. Но того вулкана, который вы видите, больше нет. 2 месяца спустя произошло еще одно извержение, на этот раз почти полностью разрушившее вулкан. Из-за него возник подводный оползень и следом цунами, которое позже накрыло 313 километров береговой линии волнами высотой до 15 метров. Но это не единственная вулканическая активность, произошедшая в мире. 4 мая 2018 года на Гавайях произошло землетрясение силой в 6,9 балла в восточной рифтовой зоне вулкана Килауэа. К 24 мая через 24 трещины прорвались раскаленная лава, которая поползла по суше к океану, оставив после себя разрушение на миллионы долларов. Это все, что у нас есть на данный момент, ребята. Если вам понравилось видео, нажмите кнопку с пальцем вверх, потом нажмите подписаться и включите уведомления. Нам бы очень хотелось, чтобы вы стали постоянными подписчиками канала и участниками обсуждений. Мы стараемся делиться с вами самыми крутыми и интересными вещами, которые происходят в мире. Подписывайтесь. Спасибо за просмотр.